Ты едешь в темноте, в тишине, на своем самокате. Вокруг тишина, а навстречу тебе огромная машина. Что с тобой будет? Ой-ой-ой, раздавят и морковки не оставят. Вот я о том же. Если у тебя на самокате и спереди, и сзади будет вот такой значок, тебя любой заметит. Понял, зачем я нужен? Понял. Классная, оказывается, штука этот фликер. Я тоже такой хочу. На, держи, заяц, я тебе дарю. Спасибо. Пока. Пока-пока. И покатился наш фликер дальше. Катится он, катится по лесной тропинке, а навстречу ему серый волк. Да еще и на мотоцикле.